Пылесос Roomba с легкостью освободит вас от ежедневной уборки. Благодаря технологии Aeroforce достигается эффективная чистка всех типов напольного покрытия. Наслаждайтесь жизнью, пока Roomba занимается уборкой вместо вас. Москва, ток-шоу «Пусть говорят». В этой студии мы обсуждаем невыдуманные истории, которых невозможно молчать. Ошибка в роддоме. Часть 2 сегодня. Накануне, если вы пропустили нашу программу, невероятная история, как 34 года назад в роддоме в Бурятии поменяли девочек, но, к счастью, эту ошибку мы исправили вчера. И одна из мам, заслуженная артистка Республики Бурятии Алиса Цыренова, в эфире программы убедилась в том, что 34 года она воспитывала неродную дочь, нашла родную, но сегодня для Алисы Юшеновны не меньшее потрясение. Но прежде, вот что вы пропустили вчера. Я родила свою дочь 21 января 1983 года. В селе Курумкан, Республики Бурятия. Тогда не могу не спросить вас, Люба, когда и где вы родили свою дочь Дугарму? Я родила свою дочку в районном роддоме Курумкана 21 января 1983 года. То есть в один день, да, в одном роддоме. Как вы вдруг решили, что вы должны сделать ДНК-тест, и как 34 года вы не догадывались о том, что вы воспитываете неродную дочь? Я услышала вот такую ошарашивающую новость, что на тебя есть очень похожая девочка в семье, в селе Аргада. Буквально они подошли и сказали: ты Алиса дочка? Я говорю: нет, Любы дочь. Как у тебя фамилия? Я говорю: Цыренова. Они говорят: не может быть. Потому что такое ощущение, как будто мы нырнули снова в детство, в школьное время. Как будто вот молодая Алиска в спортзале бегает. Я сказала: с ума не сходите. И ушла. В той семье, вот мы поняли, говорят, не похоже, а тебе с детства тоже говорят? Я здесь росла в любви. Я была уверена, что мама моя мама. Ну, то, что не похоже внешне, как говорится, ну, я похожа на ту сторону была, уверена прямо. Посмотрю, стоит девочка. Я смотрелась, у меня аж ёкнуло сердце тогда. Вот тогда точно, конкретно, мне просто сердце забилось, реально. Да я просто начала себя видеть в ней. Надо что-то делать, надо все-таки прояснить. Послушайте меня сначала, да? Вот я говорю: мама, папа, кажется, я не ваша дочь. Давайте разберемся. Это моя благодарность. Да вы что? Меня родители так воспитали. Результаты теста говорят о том, что Любовь не является биологической матерью Дугармы. Вероятность материнства 0%. Вы были прекрасной мамой, да? Мы слышали. Вы остаетесь ей. Ты же никуда не уходишь. Ты же здесь рядом, правильно? Алиса, вы являетесь биологической матерью Дугармы. Вероятность вашего материнства 99,7 после запятой. Вы мать Дугармы. Любовь, вы также являетесь биологической матерью, но Юлии с вероятностью 99,99. Итак, сегодня Алиса Цыренова снова в нашей студии, а рядом с ней ее родная сестра Цицик Путушкина. Цицик, как вы вчера отреагировали на все происходящее и что чувствовали вы, когда все ошибки были исправлены и все точки над «и» были расставлены? Да, в эти дни наша семья претерпевает большой стресс, даже большую, сказать можно, большую боль. Мы даже нисколько не сомневались, что наша Юля, моя племянница, родная кровинушка, росла в нашей большой дружной семье. И когда мы узнали этот тест,
А Юля, конечно, для нас есть и будет родной племянницей. Ну, наша семья еще приобрела еще племянницу Дорму. Мы ее будем любить. Что делать, раз так получилось? Никто в этом не виноват. Ни мы, ни их родители. Это, конечно, тяжело говорить. Но тем не менее. Вот говорили, что вот моя сестра, ей и так нелегко. И она получила удар. Мы ее поддерживаем. И сегодня мы поддерживаем ее. Я знаю, что состояние ее здоровья не из лучших. И, конечно, я думаю, что в конце программы мы сегодня сделаем все, чтобы поддержать, бросить клич о помощи. Но вот для вас это шок, что, скажем так, вот неродная девочка... Ну, конечно. Почему? Потому что шла молва, что находили схожесть в этих девочках. Но, как сказать, мы не верили. Ну, а потом, когда я увидела Дуарму, уже в зрелом возрасте, я, конечно, поняла, что она очень похожа на мою сестру Алису. А скажите, а вот когда Алиса росла в вашей семье, молва никакая не шла в вашей семье, что когда вы были маленькими? Что я Алиса? говорю, что Алиса... Нет, конечно, нет. Я была любимой внучкой, Андрей, у бабушки, то есть моего отца. Все шоколадки доставались мне в детстве. Все прелести детские, если даже все сравнивали, прелести что она на нас доставались не мне. похожа, она была похожа на бабушку, на папину маму. Такая же рыженькая. Светлокожая. У вас Да. 5 сестер, да? 5 сестер в семье. У нас никогда не возникал вопрос, что она может быть не моя родная сестра. То есть у вас никогда не возникали вопросы, что вас могли перепутать в роддоме тоже? Да, никогда. Не то, что никогда. Потому что когда я мне когда было 23 года, была свадьба моей двоюродной сестры. И на этой свадьбе я была у нее свидетельницей. И потом, когда все уже разошлись, в конце свадьбы, все были уже на веселе, ко мне подошла одна женщина и сказала: ваша артистка – это моя дочь. А я так посмотрела: что вы говорите, говорю. И встала и ушла. И на этом у меня вообще в мыслях не было. Я услышала, но не услышала. И даже у меня не осталось нигде в душе. Но артистка – это Алиса, да? Ваша сестра. Она мне так прямо сказала. И какая-то женщина 23 года назад, будучи уже в подпитии в конце свадьбы, сказала, что это Алиса, ее дочь. Да, она просто так сказала. Я встала и ушла. Вы знали эту женщину? Нет, никогда не видела. И даже я почему-то у меня просто в мыслях не было, чтобы я могла бы, если бы у меня осталось, заострило внимание, да, почему так сказала, я пошла бы у мамы спросила бы. Итак, вы две родные сестры, Алисе 56 лет, вам сколько? 53, по-моему. 53 года. Но, как я понимаю, все равно эта история засела где-то в вашем сердце, потому что, когда мы готовили программу и приглашали вас на эфир, вы вспомнили об этом разговоре и сказали: ну, раз вы уже делаете тест ДНК, может быть, вы проверите тот слух, потому что это сомнение осталось в вашем сердце. И до сегодняшней программы мы сделали ДНК-тест, и Снежана Королева сегодня в этой студии. Встречаем Снежану. Итак, сейчас мы объявим результаты ДНК-теста на родство двух сестер, Алисы и Цицик. Алиса старшая сестра, Цицик младшая. И все это основано на разговоре 23-летней давности о том, что на свадьбе женщина подошла и сказала, что Алиса ее дочь. Мы провели
тест на родство. Результаты таковы. Цицик и Алиса. Вы не являетесь родственниками, не являетесь родными сестрами. Это уж какая-то традиция. Мне кажется, это какая-то карма идет из поколения. И которую они никак не знают. Ты можешь в это поверить, что мама и Цицик не родные сестры? Нет. Ужас. Нет, мама. Так быть не должно. Давайте, в каком роддоме вы появились на свет? В Курумкане. А? В Курумкане. В этом же? В этом же роддоме, который мы видели, который выглядит как пряничный домик. Покажите нам еще раз. Ну, понятно, что было другое строение, что это было 56 лет назад, но именно в этом роддоме вы тоже появились на свет. Один и тот же роддом. Такое То есть ощущение, получается, что 3 ваши сестры тоже не родные. В этом пряничном домике могло твориться все, что угодно. Какой-то загадочный. Нет, подождите, что угодно. Андрей, это вот яркий пример, да? видимо, Вот там вчера работал. эксперты наши говорили, что здесь ничего нет, это не трагедия, понимаете? Вот вам! Это реальная трагедия и душевная, и психологическая. Здесь сломаны судьбы людей, жизни. Вы можете в это поверить? Это нужно расследовать обязательно. Просто в голове не откладывается вообще. То есть за все эти годы вы, кроме этого разговора, не чувствовали, что Алиса, скажем так, другая по характеру? Не плачьте, не плачьте. Да, двойной удар. Вчера, теперь сегодня. Но нужно распутать этот клубок, вы же правы, да? Тем более, что, как я понимаю, для, как вы говорите, для бурят это особенно важно. Дугарма, а ты что скажешь? Как ты думаешь, секунду. Дугармат, все-таки судьба повторяется. Видишь, как у мамы, скажем так, видишь, оказывается, что маму тоже подменили в роддоме. И ее тоже воспитывала не родная мама. И ее уже нет в живых. Вы знаете, Ты можешь в это поверить? да нет. Нет. Как-то... Я даже не знаю, как ответить. Я даже не знаю. А вы, как подруга, что скажете вот на эту новость? Я вообще в шоке. Я думала, это просто случайно какой-то... Я вообще не знаю, как это... Я не думаю, что сегодня, конечно, говорить о том, что в Курумканском районе надо больницу закрыть. Вы знаете, сейчас очень сложно, медиков не хватает. А закрытие вопроса вообще не должно быть. Я просто думаю, что человеческий фактор – халатность. Вот это работает. Но мы сегодня здесь, чтобы распутывать, чтобы расставлять точки над «и». И хочу пригласить в эту студию 2 женщин, которые приехали к нам из Улан-Удэ. Это Татьяна Жекжитова и Бутыдма Будакова. Встречаем их. Добрый вечер, здравствуйте. Здравствуйте, Здравствуйте, Андрей. дорогие. Присаживайтесь. Здравствуйте, студия. Присаживайтесь вот на этот диван. Хватай, что уже хватает. Итак, расскажите нам, кто вы друг другу? Мы сестры. Вы родные сестры. Да. Вы родные сестры. И давайте скажем, сколько вам лет? Извините, мы должны... Мне летом будет, в июне 18-го будет 63. 63. Татьяне и Бутыдме? Мне было 56. Вам 56 лет. Да. Татьяна, вы родились какого числа? 17 декабря 60-го года. 17 декабря 60-го года. И вы у нас родились какого числа? 18 декабря Тоже год, 60-го года. 1960 года. Скажите мне, вы у нас, Бутыдма, родились в каком роддоме? В Курумкане, в Курумканском роддоме. То есть в том же, что и Алиса.
Скажите мне, вы за эти годы когда-нибудь задумывались, что вы, может быть, не родные сестры друг другу? Я нет. Тань, а вы? Ну нет, конечно. Люди говорили, да? Люди говорили? Люди говорили. Сестре говорили, что вы небо-земля, что сестре всегда говорили, что вы не похожи друг на друга. Слухи шли. Тоже от людей, тоже шли слухи. Но мы на это не обращали внимания. Вообще не обращали внимания. Но я думаю, что, чтобы расставить все точки над «и», мы должны сейчас объявить результаты ДНК-теста, чтобы проверить, родные вы сестры или нет. Снежана Королева тоже провела этот анализ. До начала программы вы сдали ДНК-тест, и давайте узнаем его результаты. Итак, результаты ДНК-теста. Являются ли Татьяна и Бутыдма родными сестрами? Тест на родство между Татьяной и Бутыдмой. Вы не являетесь родными сестрами. Итак, все эти годы вы считали друг друга родными сестрами, но Танечка, вот это, наверное, очень больно слышать и узнавать такую правду. Конечно, неприятно. Мы всю жизнь считали родными сестрами. Я буду считать родными сестрами. Буду. Бутыдма, а вы что вот сейчас чувствуете, кроме слез, которые катятся из глаз? Трудно поверить, но тест показал. Придется смириться. Что сделать? А желание Что понять, сделать? почему, кто родители, откуда я, кто мой род, кто мои братья и сестры. Или уже столько времени прошло и практически прожита большая часть жизни, что... Ну, ничего не изменишь, конечно. Теперь-то, получается, я, когда ехал сюда, думала, что неправда. Тест покажет, что мы сестры. Но теперь, конечно. Но вы можете предположить, что на соседнем диване, возможно, кто-то является вашей родной сестрой? Ну, да. Вы понимаете, что разница только один день, да, когда вы появились в роддоме? Вы смотрите «Пусть говорят». Ошибка в роддоме. Часть 2. Тема эфира сегодня. В центре внимания история заслуженной артистки Бурятии Алисы Цыреновой. Второй вечер подряд мы обсуждаем ее жизнь. Вчера Алиса Цыренова узнала, что 34 года воспитывала неродную дочь. А сегодня Алиса и ее сестра рассказали, что когда-то, возможно, ее подменили в Курумканском роддоме. И до ухода на рекламу мы выяснили, что, похоже, это правда. Результат ДНК-теста показал, что Алиса и сестра, которую она 56 лет считала родной, Цицик, не являются родными сестрами. Давайте сядем вместе с вами на этом диване. Покажите нам еще раз этот роддом. Теперь мы перенесемся уже не на 34 года назад, как вчера, а на
на 56 лет назад, 17 и 18 декабря, вот эти две даты. Сердце что-нибудь подсказывает вам, Алис? Видно прям, кто сестра. Вы впервые видите сегодня друг друга? Мы со стороны видим, кто сестра кого. Вы поете, танцуете? Сестра моя поет. Сестра поет, танцует. Угу. У вас нет таких? Нет данных. Чем вы занимаетесь, расскажите. Я медсестрой работала, сейчас на пенсии. И когда смотрели «Пусть говорят», конечно, не верили в эти истории, думали, что это... Итак, давайте спросим зал, похожа Алиса и Бутыдма или нет? А? Да, Похоже. Да. А вы что думаете? Я думаю, не похоже. Вы не похожи. Не очень похоже. Не очень похожи. Так, а вы что думаете? Очевидно, что Татьяна похожа на Алису. Татьяна похожа на Алису, считаете вы? Давайте проведем и узнаем результаты ДНК-теста. Являются ли Татьяна и Алиса сестрами? Результаты теста на родство. Первый участник Жижгитова Татьяна, второй Церенова Алиса. Результаты теста таковы, что вы являетесь родными сестрами с вероятностью 99,99. Тогда вам придется встать. Не плачь. Все, успокойся. Один и тот же. Эти двое похожи. Кровь берет свое, да. Но все следы ведут в один и тот же роддом. Вот там-то и надо провести расследование. Слова с этой стороны. Там надо. Секунду. Как кто-то бессмертный, что ли? Да. Подождите. Тут... Давайте про вас. Итак, Алиса тоже видит вас впервые. Да. Расскажите про себя. Ну, я живу в Улан-Удэ. У меня 3 сыновей, 4 внуков. Но вот у меня сестренка, ну, в общем-то, вот до этого действительно был разговор, что мы с сестренкой, как небо и земля, мы совершенно разные. Она у меня очень такая спокойная, я очень такая энергичная, всегда быстро все делала. Ну, в общем, действительно, характер у нас совершенно разные. Ну и, говорит, ну, надо, говорит, сдать, говорит, тест ДНК. Я говорю, ну раз надо, надо. Мы сдали ДНК, лететь надо, говорит, в Москву. Ну и мы согласились. Но я сперва подумала, ну что старое ворошить? Да что оглашать-то? Вот таких, наверное, семей, говорю, море, наверное. Говорю. Вот и мы в данный момент в студии. Мы здесь. Вы тоже поете? Ну, есть такое дело. Я училась в музыкальном училище 2 года. Ну, по иронии судьбы, видимо, не дано было. Оставила. Замуж очень рано вышла. Ну, в молодости я стеснялась, а теперь горжусь. У меня сыновья большие. Иногда я хожу по улице, говорят, Ивановна, а это кто? Я говорю, как кто? Ты сын старший? У вас, говорит, такой большой сын. Я говорю, вы что? Говорю, у меня 3 сыновей, я горжусь. Вот так живу. Можно снимать кино, сериалы. Это нарочно не Санта-Барбара. Но вы никогда не видели и не слышали ничего про Алису? Нет. Но мне как-то раз было тоже, как-то мы тоже... Ну, же у нас всегда, когда вот праздники, свадьбы, юбилеи, мы всегда встречаем нашу тетю. Вот рядом вот она сидит, тетя Дума Гармаевна. Но она мне мельком сказала, говорит, Танечка, ты же, говорит, это... Ну, вы, говорит, мой Ивановна, говорит, вы же, говорит, не родные сестры. Я еще так сказала, говорю, ну и что, говорю, не родная. Говорю, что, говорю, все равно моя сестренка, говорю. Я говорю, ее никогда не поменяю. Говорю, зачем это так? Ну, в общем-то, такой разговор был. Ну, знаете, ну что там ворошить, я говорю. И мне неудобно сестренке, она все-таки младше меня на 7 лет. Все-таки для меня, я старше, я всегда за ней всю жизнь ухожу, и до сих пор ухожу. И она мне, наоборот, больше меня ухаживает за мной. Она у меня очень нежный человек, порядочная, работящая.
Да, Алис, вот а вы видим. скажите мне, вот вчера вы нашли уже официально свою дочь, а сегодня вы нашли свою сестру. Как-то, может, мне кажется, это все не случайно вот на фоне всех событий, которые происходят в вашей жизни и с вашим здоровьем. Может быть, это какой-то начальный этап вот... Кто-то запрограммировал их семью вообще. Зов предков, знаете. Какой-то перезагрузки всего. Сложно. Сейчас мне говорить вообще трудно стало. Трудно, но я слышала вот эту новость, да, не новость, как сказать-то, вот этот разговор, он произошел года 3 назад, когда еще отец наш был жив. И это было в такой сутолоке домашней, просто так. Как раз-таки я уже на тот момент давно была идти на анализ ДНК насчет своих девочек, дочерей, чтобы хотела все добиться истины. Я считала реально, только ДНК может действительно поставить точку реальную. Хватит разговором, как бы, да. И в этот момент, а в тот момент был народу очень много в домике у нашего отца, и кто-то и заговорили именно об этом случае. То есть о Юле с Дугормой и обо мне. Зашел разговор. Гремит телевизор, там еще что-то там, все такое, да? А потом, говорит, что же, когда-то все решится-то, как бы такой вопрос возник. Я говорю, я думаю, что все равно скоро решится. И тогда я ответила, это же сложное дело, почему у нас никак не решается этот ДНК. Я понимала. Я тогда как бы сама себе отвечала. Даже я как бы зову на ДНК, а сама-то трясусь от страха. Хоть и говорю, что надо сделать ДНК, а внутри-то потом понимала, что кто-то должен начать, чтобы поставить точку. Если мы все забоимся, так мы никогда не узнаем. Так и все это останется. Это же очень мучительно. Потом, действительно, чтобы мук не было. Дальше, да. Дальше, конечно, надо смириться, там выстраивать отношения. Я все это понимаю теоретически пока. На самом деле, это тоже не так просто на самом деле. Потому что в этом платье кто не был, он никогда не поймет. Никогда. Я вас уверяю. Я хочу сказать, что Дугарма сегодня тоже же, скажем так, для нее сюрприз, потому что это, получается, твоя родная тетя, которая даже не предполагала о таком в родстве и о том, что... Андрей, можно договорить? Да. Буквально немножечко, да? И потом вскользь кто-то сказал, ладно это, что-то слух же был, даже что и тебя подменили. Подождите. То, что говорит Алиса Ешевна, я ее очень понимаю. Да, мы говорим, нас стало много, да, теперь семьи у нас богаче, но вот я сейчас ее слушаю и вспоминаю все свои, на самом деле, кошмары, которые меня преследовали с 9 класса. Вот все как будто бы все легко, а внутри работать много надо, очень много. Да, и это все сложно. Это будет сейчас снова годами, месяцами как-то все снова выстраиваться, да? Мы сильные, мы будем строить дальше жить. Обнимите тетю, пойдите, она же... Андрей, когда мы узнаем, кто дедушка и бабушка, все встанет на свои места. Ты такая на меня похожа, здорово. Чувствуешь, да? Еще поговорим. Давай, Сейчас, секунду, Алиса хочет что-то сказать. Я хочу дополнить одно. На тот момент я ответила так. Я это тоже не услышала. Вы понимаете меня, да? Хоть и услышала физически. Отшутилась я тогда. Не услышала и отшутилась примерно такими словами. Да принесите мне все эти ДНК, что вы вообще... Мы все разные. В одной семье. Но знаете одно. Я-то вас всех люблю. Не знаю, как вы, но я-то вас точно люблю всех. До самой последней. Вот так ответила. Снежана, у нас есть еще один ДНК-тест. Мы сделали еще один тест на родство между Цицик и Бутыдмой. Являются ли они родными сестрами, родными сестрами, либо родственниками? И результаты теста показали, что Цицик и Бутыдма
являются родными сестрами с вероятностью 99,99%. Я тоже не помню. Ну что? Встреча спустя столько лет, девочки. Кто бы знал все это. Цицик, а вы когда смотрели на героиню на другом диване, вы видели, что она чуть-чуть похожа на вас? Ну нет, конечно. Я даже сейчас тоже, я же тоже не знала, что так, что подменили. Это какой-то злой рок. Для меня Алиса сестра, конечно, родная сестра. Ну а сейчас, когда я уже узнала, что тест ДНК, действительно, Алиса похожа на свою сестру. И будет мама похожа на меня. Я как... Такое смятение, конечно. И родители наши не узнали. И ушли. Еще раз всем добрый вечер. Ошибка в роддоме, часть 2. В нашей студии второй вечер. В центре внимания невероятная история жительницы Улан-Удэ, заслуженной артистки Бурятии Алисы Цыреновой, которая вчера на программе узнала, что 34 года воспитывала не родную дочь, а несколько минут назад до ухода на рекламу Алиса узнала, с кем 56 лет назад ее перепутали в роддоме. Для тех, кто только что включил телевизор, вот как это было. Цицик и Алиса, вы не являетесь родственниками, не являетесь родными сестрами. Тест на родство между Татьяной и Бутыдмой. Вы не являетесь родными сестрами. Мы считали родными сестрами. Я буду считать родными сестрами. Буду. Очевидно, что Татьяна похожа на Алису. Татьяна похожа на Алису, считаете вы? Результаты теста таковы, что вы являетесь родными сестрами с вероятностью 99,99%. Вот тут наша На, не плачь. Все, успокойся. Хочу познакомить вас еще с одной героиней, которая здесь вот так тоже трогательно сидит в красивом национальном костюме. Дулмат Урлакова. Я знаю, что вы одна из старейших в роде, и вы немножко знали эту семейную тайну. Я эту семейную тайну не знала. Моя двоюродная сестра, которой сейчас нету, она мне сказала. Я, говорит, такое слышала, говорит. Дым без огня не бывает, конечно. И это... Я ее сразу предупредила, чтобы она никому не говорила. Это мы с тобой будем держать в тайне, в секрете. Об этом я несколько лет думала, как ей это доложить, сказать. Это же человеческая жизнь, это судьба человека. Я не хотела их судьбу губить. Это... И, во-вторых, все я думала, никому не говорила, моему брату 85, сестре 82 года. Я у них все спрашивала. Наши родовые был ли такой человек, как Бутыдма? Они, ну, я, видимо, несколько раз спросила, брат говорит, ты почему, говорит, все время про Бутыдму спрашиваешь, говорит. Не, я говорю, просто Таня тоже, как Таня, наши родовые тоже было, я от этих отвлекала вроде бы. Но, во-вторых, я думала, как ей сказать, резко сказать или потихонечку сказать ей.
Но я должна была это сказать ей. Почему? Потому что наш род шаманский, мы свой род уважаем, и мы не должны свой род потерять. На моих глазах это Алиса, эти Бутыдма, они замуж вышли, их дети растут, внуки будут расти, потом вдруг кровь перемешается. Это же очень страшно, последствия, конечно. Вот поэтому я решила ей сказать. Вот что я знаю. Так может это умысел? Но теперь вы знаете правду, и вы знаете все результаты, и вы видите, кто приходится кому родственникам. Алиса родственника, но Бутыдма тоже наш родственник. Нас стало больше. С одной стороны, это очень страшная трагедия. С одной стороны, радость, что нашлись они, свою рост нашли. Они, кто у нас буряты, если человек заболел или что, мы должны своим предкам молиться, просить у них просьбы. Были такие случаи, что одна женщина, кому-то плохо, без сознания лежит, это 3 раза такой случай было. И моя сестра, ей Баянова делала пересадку глаз. У нее она тоже, когда эту пересадку делали, у нее один глаз хорошо стал видеть, другой плохо. Она еще перевязка видела, что женщина пришла, махнула платком. Она спасла ее глаз. И это, который в страшную аварию попал, между бровными, машина перевернулась с этой бровными. Он между бровными, у него ноги в 2 местах сломаны, 2-3 ребра сломаны. И это. Но вы про шаманов сейчас рассказываете нам, что шаманский род такой. И он без сознания сколько взял. Тоже эта женщина пришла, платком махнула. И он в сознание пришел, сейчас работает, вообще во все ходит, по лестнице, все взломал. Это таких случаев очень много было. Андрей, здесь самое главное, на мой взгляд, другое. Все-таки какое счастье, друзья, что эти люди сейчас поняли, кто доводится кому. По одной простой причине, у них огромное количество внуков, правнуков, племянников. И если бы эти люди в маленьком городе, секундочку, Оля, если бы эти люди переженились между собой и были бы близкородственные, не дай бог, контакты, вот это было бы страшно. И этого они не пережили точно. Пусть сейчас хотя бы поздно, пусть через полвека, но подхватили эту ситуацию, и они сейчас, зная свой род, могут приехать домой и выяснить, не дай бог, было ли такое, и пресечь этого на будущее. Вот это самое главное. Знаете, что вы сделали? Вот огромное, конечно, большое спасибо, что вы воссоединили. Но вы представляете, какое вы осиное гнездо там, в этом роддоме, сейчас разворошили. Это сколько сейчас людей пойдут делать ДНК? Почему? Потому что не факт, и что там не специально вот так и выяснят, у них очень много детей. Не дай бог, они переженятся. Это страшно было бы. А вы как прокомментируете вот такой неожиданный поворот? Я комментирую спокойно это. Почему? Потому что наука доказала, 10% мы воспитываем не своих детей. Что здесь удивляемся-то? А если любой сегодня сельский район другой взять и посмотреть, мы найдем. То есть, когда наука говорит 10%, оно попадание. А говорить о Куруканском районе что-то, роддом, 3, 5, 10. Да вы как депутат должны защищать интересы и права. И пойти туда, сделать депутатский запрос. Поднять Генеральную прокуратуру, Следственный комитет. Скажите, это на уровне халатности или... Следственный комитет, пожалуйста, используйте в своей жизни. Что-то я мало вижу пользы от этих предложений. Я другое скажу. Вот давайте посмотрим пример по Дугарме и по Юлии. Они родились 2 всего в этот день. Умысел есть? Андрей, вот если это умысел, то тогда понятно. Но я думаю, в маленьком районе, Курганский район всего 15 тысяч населения. Скажите, ну как вас... Нет, может быть, умысла нет, но как у женщины, которую саму подменили 56 лет назад, подменяют кто-то? Но это же тоже странно, что в одном роддоме так подмена и еще с одной и той же героиней. Ну?
Нет, я это понимаю и согласен, чтобы изучить на местности, когда вернусь в республику, обязательно, потому что это мне уже самому становится интересно, да, самой интересно. Но самое... Поверь мне, что на месте вот так замнет этот депутат. А я вот то вы предлагаю рекомендуете, иди в прокуратуру, то вы говорите, уже замнет. Никто ничего не замнет, потому что интерес уже появился. заявление. И я больше А мы чем со уверен, своей стороны, мы как обязательно эксперты, посмотрим, что к чему. заставим, чтобы Генеральная прокуратура взяла под свой контроль и провела там тотальную проверку. Вы хотите это сделать? Скажите. Вот, Андрей, видишь, они хотят. Потому что все это похоже на умысел, а не на случайность. Я, конечно, проживаю в Москве, но я с дорогой душой готова вам помочь. Я хочу сказать, что касается халатности, которую в данном случае, конечно, можно было бы тут инкриминировать, конечно, я полагаю, что сроки давности уже все истекли. К тому же, я думаю, что те люди, которые принимали роды, по крайней мере у вас, они просто ушли из жизни. Но сразу хочу всем сказать для успокоения. Во-первых, для вас в первую очередь, во-первых, существуют архивы. По правилам архивного дела все документы в нашем государстве хранятся минимум 75 лет. Ну, так должно быть, по крайней мере. Сейчас они скажут, что все сгорело, вы же понимаете, да? Все. Андрей, поверь мне, так и будет. Подождите, если есть пожары, то в любом случае существуют акты об этих пожарах, хотя бы можно это выяснить. Второй момент. Существует не только уголовное право в нашем государстве, слава богу, но и гражданское право, согласно которому, на мой взгляд, если в первом случае еще у меня были какие-то сомнения, что можно подавать, заявлять такого рода требования, то когда, конечно, мы узнали все сегодня, я думаю, что, конечно, 100% это иск о компенсации морального вреда этим семьям со стороны администрации вот этого населенного пункта в лице... Вот это да, это реально невозможно. Вот совместно, если мы, как эксперты, с вашей помощью Первого канала, пусть говорят, возьмем под жесткий контроль, это мы реально можем все сделать. Я с удовольствием это сделаю. Я полагаю, уважаемый депутат окажет мне всяческое содействие, потому что я не думаю, что стоит его винить. Мы не знаем, сколько времени этот человек вообще исполняет полномочия свои. Может быть, он недавно у руля. И самое главное, конечно, выявить это все. Но я считаю, что то, что случилось сегодня, Андрей, вы удивительную тему подняли. Действительно, 15 тысяч, вы говорите, населения. Если бы эти люди переженились и перерожали друг от дружки, они бы вымерли через 20 лет. Вот Андрей, это была я бы думаю, что трагедия. ваша передача на этом, именно по этой теме, по этому роддому еще дальше продолжится. Вы смотрите «Пусть говорят». Ошибка в роддоме. Часть 2. Тема эфира сегодня. В центре внимания история заслуженной артистки Бурятии Алисы Цыреновой. Второй вечер подряд мы обсуждаем ее жизнь. Вчера Алиса Цыренова узнала, что 34 года воспитывала неродную дочь, а сегодня результат ДНК-теста показал, что Алиса и сестра, которую она 56 лет считала родной, не являются родными сестрами. Но на самом... Ольга Львовна. Я все-таки хочу сказать, что предложение адвоката помочь. Я абсолютно уверена, что перед нами достойнейший депутат, который вместо того, чтобы кричать, пытается разобраться. Да, который говорит, и чтобы все разберутся. Так, давайте мы не про депутатов сейчас. Мы сейчас про другое. Люди, которые сегодня узнали эту новость, может быть, частично радостную, но, в общем, трагическую, надо понимать, что им надо просто сейчас покой пережить. Потому что это крайне важно, когда мы воспитываем детей, когда мы живем близкими, мы способны все любить друг друга. Но понимание генетической похожести, непохожести, которая, между прочим, очень важна и с точки зрения просто и заболеваний, и темперамента, и того, как мы ломаем друг друга или относимся с терпением. Это... Людям это надо пережить. Это огромная перестройка семьи. Единственное, что мы можем сейчас, после этой невероятной истории, сделать, это пожелать людям сил. И я уверена, что они у них есть. И перед нами вот редкий случай какой-то встречи удивительно достойных людей. Это пережить. А программа, мне кажется, ставит более серьезный вопрос. Потому что генетический анализ, который здесь поднят как... Да, вот ситуация лично начатая, героями которых волновал род,
он скоро станет реальностью. И надо понимать, что мы все должны быть готовы к тому, что когда нам депутат приводит цифры 10%, я тоже знаю эти цифры, и где-то они выше. Мы должны быть готовы к тому, что мы с этим встретимся. Да, и когда говорят «зов крови», зов крови важен, наверное. вот эта кровиночка важна всегда, и мы миллион раз на этих передачах видели, как дети ищут своих детей, алкоголиков, не знаю кого, кто их бросил, и их воспитывают в чудесных семьях. Кровь зовет всегда. Но наука, которая сегодня дает нам возможность, вопросы, которые мудрые люди не хотели ставить, даже когда предполагали и думали, говорить, не говорить, сразу, не сразу. Есть вещи, о которых иногда надо молчать. И это очень важно. И это вопросы, к которым мы должны подойти и быть готовы. И они не будут легкими, и на них нет сегодня ответов. Вы знаете, есть еще один очень важный вопрос, кроме вопросов крови и генетики. Сейчас население планеты составляет 7 миллиардов 200 миллионов человек. Через 20 лет оно будет 9 миллиардов. Нам, жителям больших мегаполисов, для нас это очень серьезная проблема безопасности. Вот в маленьком роддоме вы посмотрите, что творится. А в наших больших роддомах, когда санитарки чего-то недополучают, там вообще может случиться страшная вещь. Поэтому давайте будем сами себя еще страховать, беречь. Как... Многие запомнили я про вам скажу, пяточку. что вот Конечно, говорят, что спасение говорят, утопающих. давайте... самих утопающих. Хорошо. Лариса, а вы что скажете своей подруге? Я, конечно, сочувствую, что она сопереживает. Это, конечно, ей это только понятно, что в душе творится. Потому что в этой семье она всегда говорила с любовью об отце. Вот что мне всегда нравится, вообще у нас в Бурятске, всегда создается совет. Родители, главные, они собираются и решают какие-то вопросы. И вот эта традиция, вот в их семье это обязательно соблюдалось. Вот это мне нравится, что она в этой семье выросла, получила очень много, и выучили, и вырастили хорошо. Естественно, вот и знаете, что, конечно, обидно, что она не видела своих родных. Это тоже трагедия в какой-то мере. Очень приятно. Но я хочу сказать, сегодня никаких вот этих междоусобиц между кланами, родами нет у нас. Почему? По-буддийски надо всегда любить ближнего, уважать. Но я считаю, здесь просто человеческий фактор, халатность. Ну, конечно, надо проверить, посмотреть. В роддоме вопросов нет. Я считаю, что здесь моральный ущерб. Я думаю, конечно, надо помочь. Самое главное, душевно. Алис, я понимаю, что, конечно, огромный стресс сейчас понимать, да, что вы не видели своих биологических родителей, да, но я думаю, что есть шанс сейчас все узнать, все расспросить. Но меня беспокоит, конечно, ваше здоровье, потому что вы удивительно скромный человек, а теоретически, конечно, вообще вопрос с лечением стоит остро. И вот что требуется на сегодняшнюю минуту? Давайте будем честными, тем более, что огромная аудитория, которая сейчас, я думаю, прониклась к вам симпатией, и многие готовы протянуть руку помощи. Не стесняйтесь. Я должна сказать заболевание, да? Нет, вы должны сказать, что требуется сейчас. Может быть, какой-то санаторий, лечение. Я знаю, что это стоит тоже не дешево, но это лечится сегодня, да, все возможно. Ну, в общем, то, что мне требуется на этот курс вот этой терапии. Но это в районе 2 миллионов рублей, так я понимаю. Где-то, может быть. 2 миллиона рублей, который поможет избавиться Алисе от смертельной болезни. Но я думаю, что сегодня все не случайно. Сегодня эта программа должна стать началом какой-то новой жизни для вас и новых ощущений. Ладно, а мы, я полагаю, ждем писем от новых рожениц из Бурятии, из этого роддома, потому что я думаю, что, возможно, мы сделаем еще одно продолжение. На сегодня все. Если вы хотите помочь Алисе, звоните к нам в редакцию, пишите письма. Берегите себя и своих близких. До свидания.
Один из самых громких разводов года телеведущей Ольги Бузовой и полузащитника футбольного клуба «Локомотив» Дмитрия Тарасова состоялся 30 декабря. Что же стало причиной того, что идеальный союз, который все называли «тарабузики», распался? 20 января Ольга Бузова отметила свой 31-й день рождения в кругу жен именитых футболистов. А бывший коллега Дмитрия Тарасова по «Локомотиву», полузащитник Александр Алиев, так прокомментировал этот скандальный развод. Находясь замужем, Оля показывала, как там коснулась Нагиева, это все делать, показывать эти интимные места. Считаю, что это неправильно. Между тем, сам Александр Алиев, один из лучших мастеров по исполнению штрафных ударов в мире, этой осенью тоже развелся со своей женой Татьяной. Причиной стали мощные удары звезды спорта по лицу супруги. А когда-то, в 2007 году, все начиналось так красиво. Рождению сына Алиев посвящал свои голы. А на семейных праздниках Татьяны и Александра Алиевых пели звезды эстрады. Как случилось, что знаменитый футболист превратился из заботливого мужа и отца в садиста? На протяжении 5-6 лет это все у нас продолжается. Мне рассказывают, как себя здесь человек ведет, как она гуляла, как она пьет, сколько она дома находилась, кто домой приходит, кого домой приводила. Я устал это все терпеть. В нашем следующем эфире бывшие жены, которые показали своим мужьям-футболистам красную карточку и удалили их из своей жизни. Пылесос Roomba с легкостью освободит вас от ежедневной уборки. Благодаря технологии Aeroforce достигается эффективная чистка всех типов напольного покрытия. Наслаждайтесь жизнью, пока Roomba занимается уборкой вместо вас.